Раз, два, три. Друзья, представляем вам, как створивалась наша сценка. Справно ты вам на твердейшие горехи. и что ты скажешь про нашу сцену? Это, Это жизнь сложная. Илья, Это кому? Леша, новичный. что скажешь Илья? для блога? Для бестейджа. Я вам скажу две фразы, которые откроют перед вами все двери. На себя и от себя. Что знаю вас в наушниках? Классные а? обои. Прикольная игрушка. А что вы скажете? Як вам актори. Найкращі актори. Тільки вийде. Яких можна шелux. знайти безкоштовно, це найкращі А так-то, не знаю, і <плевиснен> <плевиснен> Тоді вже будемо дивитися, як воно буде виглядати, добре? Хорошо, так, дивимося при те, що. Сидя да, там мелки. Тут тут. Да да да. Там есть такая проблемка. Ух ты что? О, прикиньте, світло з'явилося тільки що. Е, я хотів сказати, що ми якраз починаємо знімати бекстейдж сьогодні, 27 листопада. Хотів сказати, що ми сидимо без світла, але, я походу, включили генератор, того ось, ми сидимо з Богданчиком. Тільки-тільки, е, от прям я отак от обираю руку і з'являється світло, слава Богу. І от що ми хочемо сказати: театр, сьогодні десь Бог репетиція, записи будуть е, Дивіться наш ласкунчик. Йой, коротше, я тут вже десь пару років ем, я тут провода прибирав, всяке таке. Всі десь не йдуть, казали, що з половини самого року можливо, типу, такого. Ось тут так гарненько. Так. так. Камери виставлені, Ось вот, апаратура, але нема акторів. Всі где-то ходять. Куди? А, три локации можно, да, в принципе? А можно я просто спущусь и просто так сюда подниму? Давай, пацан, спускайся. Что? <свистит> Вам это нужно? Ну, ну что ты Давай, Леша, быстренько.

чем вы у нас занимаетесь? Она отдыхает. София, чем ты занимаешься? Очень важным делом. Понятно. Эх, да. Такова жизнь? А вы чем занимаетесь? Понятно. Ты чем занимаешься? А мы пишем. Мы пишем. Он пишет. И я пишу. Пишите, меня заставили это блог делать. Алексей на камеру. О, нифига. 2023-2024. 6. Да, это жестко. Может, ну, прям так посылаете? В куртке? Ну, ну, да. да. А, они работают. Эти филоны. А Она как-то не А в закате я там в колесе, я вижу, что ты в А что у нас, ведра мне лишь тату и маму нам подарок. Лика Старший брат Франца Молодшая сестра Мария Сидел, гулял, заходил до Виталия, а с облива до соседей. Давай, быстро, быстро. Не разрешаю. Да я правильно. Что ты скажешь, Леша, как тебе сегодняшний праздник? Да тут просто капец, эти люди обнаглели, они друг друга унижают, оскорбляют. Это капец какое-то. Мой собственный сын унижает. Да. А все говорит, говори, все не так, Миш, тебя еще... зараз не mm. а Миша, кстати, зараз не Все хорошо, все? Ну, потому что а это я средний, да. стою, они рядом грузом стою, думаю, ля, mm. все. Короче, мы тут сидим, Короче, мы тут сидим. Вот театр прямо тут. Короче, переможец Брейн Ринга угощает нас, и все чай. Вот так вот. Батан, что ты прокомментуешь, скажешь? как твой брейн ринг? прикольно, в принципе. Вот У меня не вышло, да. Ну, да, мало людей участвовало. Да. Что? Комментарии какие-то для бэкстейджа. Я голову помыл.

І на стеатр.